Если выяснить, как все устроено, то мир не стиснутая пружина, а скорее ладонь, протянутая и легка. Так истошно знал, что счастье недостижимо, и вот оно просто злит себя дурака. Наступает без повода, вырастает само собой, все объемнее и шире. Достаточно осмотреться со всех сторон, поглядеть, как на город сверху, с разных углов, и окажется, у Вселенной другая роль, чем тянуть себя в ужас, затягивать в зло, проверять на прочность, перекрывать свет, забирать любимое, сооружать завал. Мир значительно меньше думает о тебе, как окинешь взглядом, кружится голова. От количества ветра и тишины, от силы полутонов, от нечаянных плоскостей, золотистых фактур. Все придумано легче легкого. Не опасайся жизни, не жди подвох. Перестань беречь невидимую беду.